Здравствуйте, дорогие друзья! Продолжим наше изучение 10 секретов успеха от Уильяма О'Нила. Как вы уже знаете из прошлых моих сообщений, что Уильям О'Нил – это основатель очень крупного, серьезного журнала, либо газеты, которая сейчас публикуется на онлайн, называется она Investors Business Daily, и там он имеет рубрику, которая так и называется «10 секретов успеха». И каждый раз он берет один из секретов успеха и подробно его разбирает. И мне очень понравилась эта тема, и я время от времени обращаюсь к этой теме и делаю обзор на основе его, в общем-то, данных и тех заключений, которые он делает в этих статьях. И сегодня мы разберем еще одну тему, которая является крайне важной. Называется она «Никогда не останавливайся в учебе». И подтема звучит так. Учение или образование – это обязательство на всю жизнь. И это очень важно, это одна из моих, наверное, наиболее важных тем, которые я лично посвящаю всю свою жизнь и постоянно к ней обращаюсь. Я сам уделяю этому огромное внимание и огромное количество времени. И не зря говорят, например, для аналитиков, управленцев инвестициями не существует практически выходных. И если, допустим, с понедельника по пятницу аналитик занимается биржевыми торгами и анализом биржевой деятельности, то суббота-воскресенье для него это читальный день, да, когда он очень много читает, очень много изучает, посвящает время для того, чтобы узнать, а что же происходит в мире и что же происходит уже в такой серьезной глубине с разными корпорациями. Тем более, что сейчас мы находимся в периоде начала отчетов. Да, у нас сейчас начинается сезон отчетов. Поэтому давайте сейчас сделаем так. Сначала я вам напомню коротко 10 секретов успеха, в принципе, а потом мы начнем подробно разбираться, что же происходит у нас с одним из важных секретов успеха, как образование. Никогда не останавливайся в учебе. То, как ты мыслишь, определяет все. Определи в точности свои мечты и цели. Действуй. Никогда не останавливайся в учебе. Будь целеустремленным и работай старательно. Учись анализировать детали. Фокусируй свое время и деньги. Не бойся нового, ищи разные подходы. Эффективно веди дела с людьми и контактах с ними. Будь честным, принимай на себя ответственность. Наша тема сегодня – «Никогда не останавливайся в учебе». Это один из секретов успеха, по счету он 4-й, и подтема эта называется «Учение – это обязательство на всю жизнь». И давайте сейчас раскроем этот тезис и посмотрим, насколько важно сегодня не просто учиться и быть образованным, но учиться всю жизнь. Хорошо это или плохо, но те, кто учатся, те опережают время и всегда на шаг либо полшага впереди своих конкурентов. Во многих отношениях обучение на протяжении всей жизни в нынешние времена важнее, чем когда-либо. Темпы технологических изменений, которые заменяют рабочие места роботами, делают обучение критически важным для долгосрочного карьерного успеха, который нужно осуществлять на протяжении всей жизни. Да и вы, наверное, сами заметили, что сегодня технологические достижения настолько высокие
хотя высокие достижения, высокие технологии, такой немножко получается каламбур, но тем не менее, это правда. Мы сегодня имеем интернетные технологии, сегодня наш обыкновенный телефон, который когда-то был всего лишь навсего средством связи, сегодня является маленьким компьютером, и с его помощью можно много что сделать. И если вы знаете, как это делать, то однозначно у вас всегда будет преимущество. Традиционные подходы к обучению и получению образовательной степени в колледже сегодня не так актуальны, сказал Джон Каллеман, соавтор книги «Страсть и цель. Истории от лучших и самых ярких молодых бизнес-лидеров». То есть я не хочу сказать, что получение высшего образования, оно не нужно. Нет, оно нужно. Но оно не является сегодня первостепенной важностью и либо окончательной точкой, когда поставили точку и все, на этом закончили, и вы достигли успеха. Идея, когда вы получаете диплом об окончании учебного заведения один раз в жизни, и после этого имеете возможность работать по специальности до конца ваших дней, дает трещину сегодня. И это крайне важно из этого сделать вывод. Почему? Потому что сейчас работает совершенно другая стратегия. Вместо того, чтобы получить первичное свое образование и на этом остановиться, вы должны постоянно адаптироваться по мере изменения экономики, говорит Коулман. Это действительно так. Потому что экономика меняется, меняется технология. И если когда-то на заводе, либо в своих фундаментальных знаниях вы получили образование по каким-то там предметам, например, по экономике, то сегодня даже экономика, в принципе, меняется. Меняются все отрасли. И это нужно тоже брать в учет, и это важно. Учиться на протяжении всей жизни – это данность сегодня. А что такое учеба на протяжении всей жизни? Это постоянная необходимость мотивировать себя на усовершенствование своих знаний и понимание темы в любой предметной области для личного и профессионального развития. Нельзя останавливаться. И, знаете, вот если я могу, конечно, опираться на свой опыт, либо на опыт моих знакомых, друзей, коллег, то те, кто хотят быть впереди хотя бы на полшага, впереди конкурента, они должны изучать профессиональные журналы, газеты, статьи. Сегодня на интернете очень много информации, и это колоссальнейший источник знаний и источник нового опыта и новой информации. Пожалуйста, а уж если вы не способны пользоваться компьютером и использовать интернет, то сегодня это непростительный грех, это непростительная ошибка и недопущение. Вы должны этим владеть в совершенстве. Начиная с обычного чтения книг и иной литературы до изучения нового языка с друзьями или обучения в традиционных классах, учебный процесс на протяжении всей жизни может принимать самые различные формы. Давайте мы еще сейчас подробнее разберем кое-что, чтобы еще глубже погрузиться в эту тему. Преимущество непрерывного обучения на рабочем месте. В зависимости от того, в чем вы эксперт, высшее образование чаще всего означает, что вы зарабатываете больше необразованных, двигаясь по карьере. Вот если меня смотрит какая сейчас молодежь, то, пожалуйста, обратите на это внимание. Я знаю, что по молодости частенько хочется, зачем мне это высшее образование, когда я могу уже сегодня заработать что-то. И не буду я тратить свои великолепные годы, когда мне там 4-5 лет просто будут выкинуты на зубрежку, и что я там, зубрилка какая-то, буду тратиться на это, когда я сегодня могу пойти в бизнес и что-то сделать. Ну, если вы только не гений, да, такие гении есть, безусловно, вот, и они добиваются иногда успехов, но если смотреть на рядового человека и сравнивать их, то преимущество высшего образования закладывается с самого начала.
Поэтому обязательно нужно получать образование либо двухгодичное, либо четырехгодичное бакалавра. Это очень-очень важно. Говоря в целом, вы почти всегда зарабатываете больше, если у вас есть высшее образование. Например, при обладании степени бакалавра вы будете зарабатывать в среднем на 40% больше, чем тот, кто имеет двухгодичное образование, либо кто имеет просто среднее школьное образование и все. Потому что у вас уже есть преимущество. Сегодня рынок труда очень избирательный. Но я уж не говорю о работодателе. Но если вы приходите в бизнес и хотите начать свой бизнес, вам все равно понадобятся знания. Тогда вам либо нужно нанимать консультанта, чтобы он вас где-то замещал, какие-то прорехи, сложившиеся у вас из-за отсутствия высшего образования, либо отказываться от этого бизнеса и терпеть потом крах. А если мы говорим об уровне безработицы, то уровень безработицы среди выпускников средней школы выше вдвое, как правило, чем среди тех, кто обладает степенью бакалавра. Коллиман делает отдельный акцент на том, что экономические выгоды от обучения в течение всей жизни равны или больше, чем просто получение диплома после окончания колледжа. Потому что, опять-таки, вы всегда на гребне волны, вы всегда чуть-чуть впереди. Современные технологии несут самые яркие и высокоскоростные изменения на рабочем месте и требуют от людей немедленного освоения новых навыков. Роботы системно заменяют многие виды работ, которые люди выполняют сегодня. Знаете, не хочется мне очень сильно хвастаться, но в нашей компании мы тоже применяем роботов, вследствие чего, если, допустим, не было бы роботов и не было бы хороших знаний, то нам бы пришлось бы нанимать довольно большой коллектив, который бы работал, там, рассылки писем, обработка отчетности и так далее, так далее, так далее. Сегодня один робот, даже на компьютере обычный робот, заменяет 3-4 человек. Соответственно, лично я, как работодатель, я подбираю человека компетентного, более продвинутого, который знает, как работать на компьютере в самых различных его областях, и который легко выполняет эту работу, управляя уже роботами, а не людьми. И в результате, да, мы этому человеку платим больше, значительно больше, но компания наша получает намного больше выгод от скорости, от того, что рутинная работа заменяется роботами. Если вы не осваиваете новые навыки постоянной учебы, вы остаетесь без работы, за бортом активной трудовой деятельности. Я понимаю, что многие работают на себя лично. И эти люди, как правило, они все-таки имеют хорошее образование, либо им недоступны многие области, где действительно они могут себя проявить. А обучение на протяжении всей жизни, наоборот, делает вас ярким, ведущим лидером. Люди тянутся за знаниями. Поверьте, вот у нас тут недавно была дискуссия, кто-то говорит, да вот я хочу тоже сделать какой-то там сайт, либо сделать на YouTube-канале, начать что-то рассказывать. А вы серьезно подумали, что вы донесете людям? Ведь люди хотят услышать что-то новое, они хотят услышать знания, они хотят услышать опыт, который можно донести. А если вы просто будете показываться на экране и рассказывать избитые истины и чужие презентации, я таких много видел, вон, посмотрите на YouTube, взгляните, там 80-90% чужого копирайта ворованного, либо люди просто пересказывают чужие мысли и так далее, так далее. Хотите быть лидером? Сначала станьте таковым, сначала получите опыт, пройдите все круги, которые положено, и после этого вы будете готовы делиться знаниями. А для того, чтобы делиться знаниями, вот смотрите, фраза какая, поделиться знаниями. Значит, должно быть чем делиться. И тогда вы действительно станете уважаемым лидером, если вы приобретете сначала эти знания, а если вы их не приобрели, делиться просто нечем. Вот и появляются, как я уже упоминал ранее на Фейсбуке,
обсуждение еды, купание в море, красивые платья и так далее, так далее. Вот это все потом становится предметом обсуждения. Класс. По мере того, как все больше людей продолжают работать после достижения пенсионного возраста, а десятки тысяч новых людей вступают в рабочую жизнь массово, требования к рабочей позиции становятся более разнообразным, чем когда-либо. Работодатель становится разборчивым, придирчивым, ему нужны хорошие специалисты. А знание языков, я сейчас еще кое-что скажу про знание языков, очень интересные вещи, но мы к этому вернемся чуть позже. Учеба в течение всей жизни помогает вам быть свежим и заинтересованным и позволяет смотреть на многие процессы альтернативным взглядом. Вот это здорово, да? Потому что консервативность и закостенелость – это ретроградная позиция, она оттягивает назад, она не дает двигаться вперед даже человеку, занимающему ведущие позиции, и он очень скоро начинает отставать от конкурентов. А человек, который обучен, он может посмотреть свежим взглядом на свою же деятельность и принести в нее много нового. Так говорит Херб Стивенсон, генеральный директор Cleveland Consulting Group. Это компания по развитию лидерских и управленческих навыков, находящаяся в городе Новелти, штат Огайо. Это, в свою очередь, помогает вам лучше справляться с рабочими обязанностями в любой период своей жизни. Вот именно интересно, в любой период своей жизни, потому что ни рабочая позиция, ни консалтинговая позиция, ни тем более работодатель зачастую не хочет иметь пожилых людей и прикладывает все силы, чтобы от них избавиться. Но если вы учились всю жизнь и приносите что-то, за таких людей держатся. Их называют золотые руки иногда, светлые головы, и от которых избавляться совершенно не хотят, даже они достигли пенсии, их уговаривают. Вот надо быть такими лидерами, которых уговаривают остаться, уговаривают получить у них консультацию. Да? Учеба в течение жизни дает шанс достичь то, что достигаемо, и расширяет ваши возможности. Тема: ищите время для непрерывного обучения. Ну, какой самый простой способ повысить свои знания? Читать. Я уже об этом упоминал в начале своего разговора. Читайте книги. Стивенсон говорит, что многие из трудоголиков-руководителей, которых он тренирует, говорят, что у них нет времени на чтение. Так вот, когда нет времени на чтение, это первый путь к отставанию. Когда вы будете дышать вслед другим лидерам. Хотите, чтобы кто-то другой лидировал? Пожалуйста. Игнорируйте чтение, и тогда лидер другой вырвется вперед. Меняйте свои приоритеты, говорит он им. Делайте чтение частью вашей работы. Нет ничего плохого в том, чтобы выделить 20 минут спокойного утреннего времени для чтения, просмотра текущей прессы перед началом работы, говорит Стивенсон. Кроме того, если ты хорош в том, что ты делаешь в своей профессии, ты вполне способен отложить рабочие функции на некоторое краткое время, не нанося работе ущерба. Так он утверждает. Или другой вариант, он, кстати, сейчас очень популярен и набирает темпы, и многие, кстати, компании сделали на этом бизнес. Это аудиокниги. Слушайте книги во время полета или долгой поездки, когда вы за рулем, или вы едете в трамвае, в метро и так далее. Даже прослушивание записей менторов, менторы это такие учителя, которые преподают и читают лекции на очень интересные темы, там, развитие личности, профессиональные темы и так далее. Так вот, даже прослушивание записей менторов, обучающих тем или иным навыкам, может стать отличным способом включить процесс дополнительного обучения в расписание вашего дня. Стивенсон говорит, что вы получаете большой толчок для работы, когда вы участвуете в интенсивных 1- или 2-недельных программах лидерства в первоклассных университетах или под руководством опытного преподавателя. Знаете, вот эту тему я сейчас отвлекусь немножко.
Я знаю, что и во многих странах, и в том числе и в русскоговорящих странах, очень много хороших специалистов, и в нашей компании очень много менторов, очень много преподавателей, которые приглашают на свои семинары. Ни один мой цикл, ни одно мое видео на YouTube не заменит обучению этого специалиста. Ни один мой цикл не заменит ситуации, когда вы бок о бок со своим руководителем либо наставником проходите путь от начинающего консультанта до великолепного специалиста в будущем. Мои видео это не заменят. А уж тем более, если вы не прошли этот путь, а хотите скорее свое на YouTube выложить и поделиться этим, то это тем более это шаг в тупик, шаг в никуда. Еще раз хочу сказать, что знаниями делятся тогда, когда эти знания есть. А если нет ни опыта, ни навыков, ни знаний, то чем делиться? Изобретать свой велосипед, либо начитаться книжек, да, и с книжками поделиться, только собственные знания. Книжки уже тут, как говорится, да, книги надо читать, я об этом и говорю. Поэтому приходите на семинары, приходите на разные тренинги, на циклы, участвуйте в них во всех образовательных циклах. Да, иногда эти образовательные циклы стоят дорого. Я сейчас не буду приводить, в Америке там бывает и 1000, и 5000 долларов. Но это намного лучше, чем потратиться на MBA и не иметь возможность использовать эти знания MBA. Еще один важный момент. Ваше здоровье отблагодарит вас. Ох, вот мало этого кто знает. И многие с удивлением обнаруживают тот факт, что обучение продлевает жизнь. Сейчас кое-что еще поподробнее на эту тему скажу. Обучение в течение всей жизни способствует общему психологическому благополучию. Постоянно нагружайте свой мозг, чтобы он оставался здоровым, говорит Колман, сотрудник Harvard Business Review. Чтение несет лечебный, релаксирующий эффект. Согласно результатам исследований в университетах Сассекса и Ельского университета. Есть исследования, которые показывают, что чтение снижает стресс. Даже если вы уделяете всего 5 минут для чтения, так утверждает Колман. Связь между непрерывным обучением и повышением способности к познанию пока не доказана и только подозревается. Но интеллектуальная активность, будь то судоку, пазлы, головоломки или обучение новым навыкам, поддерживает на высоком уровне ваши способности к познанию и не дают им угасать. Я хочу еще раз повторить. Люди, которые учатся, люди, которые преподают, делятся знаниями, они живут дольше. Вы знаете, я хочу рассказать один маленький фрагмент из опыта очень близкого мне человека. У этого человека стала страдать память. Это человек очень пожилой просто, да? Вот, и стала страдать память. И тогда мы обратились к специалистам, говорим, ну а как же, что можно сделать для того, чтобы как-то либо замедлить, либо наоборот даже восстановить эту способность, чтобы память была лучше. И он сказал, 2 момента. Первый способ – это изучать иностранные языки, пусть даже на самом примитивном уровне. Просто вот на базе там новые слова какие-то и так далее, и так далее. Уже мозг начинает напрягаться, и клетки, ну я не знаю, оживают они, не оживают, я в этой области не специалист, но что-то происходит в мозгу. Второй момент. Берете книжку на том языке, который вы лучше всего знаете с детства, если это русский, значит русский, переворачиваете кверх ногами и читаете книгу кверх ногами. И как ни странно, это очень серьезно помогло. У человека сразу же память стала восстанавливаться, не просто замедлилась, а восстанавливаться. Это очень важно. Ну а уж, как я уже сказал, здоровье отблагодарит вас тем, если вы учитесь, читаете книги, изучаете новые навыки, семинары, развитие личности, вы живете дольше. И здоровье ваше, и психологическое, и физическое лучше. Вот вам сразу же прямая выгода от того, что вы никогда не останавливаетесь в учебе. А вон посмотрите, разные алкаши, что они учатся, что ли? Ну вот это учатся, может быть, разбирать только вкус барматухи какой-нибудь. И они поэтому быстро умирают.
Ну, конечно, не только от того, что они не учатся, но и от самого алкоголя. Но если люди примитивные, которые, может быть, даже вообще не пьют, но живут как амебы, и все. Стивенсон говорит, что лидеры, которых он обучал на своих курсах, или кто читал его работы, делаются более позитивными и открытыми. Тоже важный момент. Вы живее к жизни относитесь, веселее, а радость от жизни – это один из важнейших факторов. У нас в жизни и так хватает разных кризисов, стрессов и всего что угодно. Включите вон только телевизор, и радоваться ничему не хочется. Замените этот телевизор несчастный книгами хорошими, классическими, и тогда у вас жизнь станет совсем другой. Еще один такой, как говорится, подтема. Кормите, или в скобочках, удовлетворяйте свою любознательность. Независимо от того, записываетесь ли вы на занятия в местном колледже или в интернете, обязательно свяжитесь с другими учениками или вашими знакомыми, то есть учениками, кто учился уже на этих курсах. Чем больше вы вовлекаете других в свой учебный процесс, чем эффективнее ваш рост как личности и профессионала. Вот как интересно-то. Идете вы на какую-то учебу, или вот даже в нашем бизнесе вы занимаетесь чем-то, вовлекайте своих знакомых, не стесняйтесь, идите, приводите их на семинары, на занятия, на тренинги, и вы увидите, как меняется ваша жизнь, и будет меняться жизнь ваших знакомых. Она станет веселее и радостней. Вы всегда чему-то учитесь. У тех, с кем общаетесь на протяжении всей своей жизни, утверждает Колман, если вы достаточно наблюдательны и задаете вопросы, вы можете учиться у любого из вашего окружения. Еще один такой интересный момент, о котором я тоже всегда говорю. Вот на себе скажу. Лично я учусь у каждого. Даже кажется, на первый взгляд, человек, у которого нечему учиться. Но у него есть опыт, у него есть жизненный опыт, и я его изучаю. Мне интересно узнать, и я беру это для себя. Понимаете, есть специалисты, которые знают очень много. Допустим, я знаю что-то в аналитике, в финансовом планировании, в управлении биржевым портфелем. Но я не знаю других тем. Я очень много чего не знаю. И мне интересно и важно поговорить с людьми, потому что люди, для кого я иногда делаю финансовые планы, точнее помогаю моим, так сказать, людям работать с ними, моим консультантам, чтобы они работали и составляли финансовые планы. Они знают в определенных областях намного больше меня. И я с удовольствием их слушаю, я с удовольствием учусь. И вы тоже учитесь и расширяете свой кругозор. Книжные дискуссии, это обсуждение книг, статей и прочее. Отличный способ реализовать этого, говорит Колман. И он приводит из своей жизни такой пример. Он и его жена часто проводят вечера после ужина за дискуссиями о прочитанных статьях и книгах. А чем не способ? И вы тоже развиваете свою мозговую деятельность. Это очень здорово. Мы достигаем большего удовлетворения и удовольствия от жизни, если постоянно находимся в процессе улучшения себя, говорит Колман. Смотрите, как здорово. Видите, простая тема. Дай себе слово, что будешь учиться всю жизнь. А что взамен? Знания, лидерство, здоровье, долголетие, прекрасная жизнь, от которой получаешь удовольствие. Вот он, 4-й секрет успеха вашего. И все очень просто. Надо учиться. Только не изобретайте велосипедов, учитесь, как вас подталкивают менторы, как вам преподают. Делайте то, что они говорят. И у вас будет все тогда в жизни хорошо. А сейчас несколько слов о фотографии биржевого дня, о котором я хотел сказать. Фотография биржевого дня. У нас сейчас только что закончилась биржевая сессия, 16 апреля 2019 года и вечер, поэтому коротко, так как у нас не основной сегодня такой обзор биржевой недели, а только фотография биржевого дня, коротко
пройдемся, посмотрим, что же произошло. Пока что по-прежнему у нас продолжаются два момента очень важных. Это по-прежнему пока низкие объемы, хотя кое-что начинает вырисовываться, и многие аналитики предполагают, что мы сейчас все-таки находимся, здесь у нас первая, вторая, третья волна, сейчас должна быть оттяжка, и потом все-таки мы будем стремиться вот в эту зону, да, вот сюда вот по пятой волне, вот, и по более длинной волне, может быть, третьей, сюда же будем приходить, потом все-таки мы развернемся. Очень важно будет вот эта линия сопротивления от предыдущего самого высокого уровня. Мы смотрим сейчас на SPY, это S&P 500 широкий рынок, и вот это самый у нас, как говорится, за все времена самая высокая точка, после которой у нас был там, помните, все эти вот низкие провалы. И потом у нас, в общем-то, мы из них так галочкой вышли и вот пошли сейчас. Да, все будет зависеть от того, как мы пройдем этот уровень. Если мы его пробьем, то действительно будет реализована третья волна. Потом она оттянется, вот, скорее всего, что вокруг вот этой зоны и будет стремиться вот в этот вот квадратик. После чего, скорее всего, что мы будем оттягиваться. То есть район 3000 по индексу мы должны, наверное, будем сделать. Посмотрим, как это будет происходить. Если мы посмотрим сейчас на свечи 195-минутные, то здесь поподробней более видно, да, что это, в общем-то, вот это вот попытка пробоя будет этой линии, потом, возможно, и оттяг на психологических, в общем-то, тенденциях, и дальше опять возможный рост. Вторая вещь, которая сейчас важна и которая у нас доминирует, это, естественно, отчеты, и отчетов много. Уже на прошлой неделе были отчеты, мы говорили про JP Morgan, и очень хорошо Disney отчитался, и, конечно же, отчеты стали влиять на рынок, хотя объемы мощно, они не поднимают, и только в конце дня сегодня у нас отчитался Netflix, который отчитался не очень хорошо, разочаровал, в общем-то, он публику, и он заколебался. Сейчас мы заколебался в том плане, что цены его, график стал резко дергаться то вверх, то вниз, то обратно вот возвращаться. Вот. Это нормальное явление, немножечко даже объемы к концу дня подтянулись. Немножко у нас что-то так вот где-то по недвижимости снизилось, но пока что сохраняются у нас тенденции на третьей волны, вот этот вот коридор, да, канал, в котором мы находимся, тоже в третьей волне. Будем смотреть, как он будет дальше развиваться, будет ли он втягиваться в этот коридор. Если втянется, то будет, в общем-то, нормально, если нет, будем принимать какие-то решения. Но, тем не менее, вот он что-то так взял неожиданно и сегодня скатился. Правда, если мы посмотрим на объемы, вот сравните, вот как падало здесь вот в кризис, вон какие были высокие объемы, в 2-3 раза больше, чем сегодня. И вот радует то, что объемы были небольшие, поэтому на небольших объемах произошел этот вот отскок. Это вполне может быть и психологическое какое-то ожидание. Тут начались опять споры по поводу учетной ставки. Но мы сейчас эти вопросы все отложим на субботу. Сейчас мы их подробно не будем говорить, хотя, в общем-то, этот вот момент, он влияет у нас. И еще один момент, это Netflix, про который мы говорили. Посмотрите, вот к концу дня, как его стало лихорадить. Он резко так вот что-то начал спадать и сделал опять такие вот, в общем-то, крестообразные свечи однодневные. Хотя вот если в ГВ смотреть по коридору, он находится в коридоре, и вот даже первая, может быть, даже вторая, сейчас вполне возможно, что будет вторая оттяжка волны, и он тогда выйдет на третью большую волну. Поэтому мне видится, что эта позиция вполне перспективная, хотя она принесет, возможно, какие-то немножечко нервотрепку, но она вполне, в общем-то, рабочая. Почему? Потому что вот и Disney World хорошо отчитался, компания Disney, а это все кинематографические вещи. Ну и тут, конечно, кое-какие тут войны разыгрались между компаниями, которые стримингом занимаются на интернете, онлайн-стриминг. Все это мы будем тоже смотреть, изучать, как это все будет влиять. Но в целом у Netflix хорошие контракты. И что очень важно, конечно, нам важно, помните, смотреть не в прошлое, потому что прошлое это прошлое, а нам надо смотреть в будущее. А у Netflix, похоже, будущее достаточно хорошее, потому что и контракты есть, и хорошо
снимаются сейчас фильмы, они хорошо развиваются, да. А Netflix это как раз-таки компания, которая занимается стримингом видеофильмов различных в онлайн-контенте и по телевидению и прочее, прочее. То есть отдельный канал у них есть, так что будем смотреть, как это все будет развиваться. Но, во всяком случае, на больших-больших таких волнах вроде смотрится неплохо. Но все может быть, и будем за этим наблюдать и проверять, как же это все работает. Ну, наш герой прошлой недели JP Morgan Chase, мы в этой позиции опять есть, несмотря на то, что он оттянулся, мы опять в нее вошли, и он опять успешно пробил. Что вот будет здесь происходить на четвертой волне, посмотрим. Может быть, даже он уже здесь и четвертую волну отыграл и пойдет на пятую, хотя возможно, что он где-то здесь и с первой на вторую, возможно, что здесь будет оттяжка на третью. Ну, посмотрим, как это все будет развиваться. Сейчас, во всяком случае, пока что он растет и неплохо демонстрирует, и пробивает вершины, и линию сопротивления пробивает. Так что будем смотреть, как это все будет развиваться дальше. Пока что это все приносит прибыль. Если смотреть у нас на серебряный ETF, это серебро, ну, такой немножечко стрёмный момент. Все-таки была рекомендация, мы решили в нее войти, что вполне возможно, что вырисовывается, вот тут здесь прошла первая волна, сейчас вот вторая заканчивается, и он, возможно, выйдет на третью. И если это состоится, то мы вполне очень даже можем попасть в этот коридор, который может принести нам в какой-то долгосрочной, в общем-то, перспективе неплохие результаты, да. Так что здесь эта ситуация такова, что, ну, будем анализировать. В субботу мы это поподробнее еще поанализируем, хотя не исключено, что это такие ложные, в общем-то, моменты, и он вполне может уйти вниз, серебряные вот эти вот прогнозы по серебру, и тогда, может быть, конечно, выбьет нашу позицию, но должен отметить, что стопы у нас стоят здесь очень высоко, и даже если что-то будет неудачно, то, скорее всего, что мы просто зафиксируем небольшой убыток, если что-то произойдет. Но зато потенциал вполне может быть большой, если хорошо разовьется рынок. Да? И причем это очень хорошо заключается в том, что это может не зависеть даже и от падения рынка в целом, от широкого рынка. Да? Поэтому это достаточно важно и, в общем-то, такой некий альтернативный вариант инвестиций, вполне приемлемый и удачный может быть. И сейчас давайте посмотрим еще у нас Китай. В Китае он, в общем-то, движется пока что, вот он пробил свою вершину когда-то, да, вот он еще нас на прошлой неделе пробил, сейчас вот он опускался, опять вернулся, то есть вроде он как тяготеет все-таки к главной третьей волне и продолжает оставаться в коридоре, было бы неплохо, чтобы он среднюю медианную линию пробил и как бы вот пошел по верхнему сценарию, но будем все это за этим наблюдать. Конечно, тут не просто складываются отношения внешне, да, если смотреть на фундаментальную историю, тут, в общем-то, какие-то политические игры вокруг этого развиваются, но вот президент США Трамп, он, в общем-то, стоит за то, чтобы соблюдать, в общем-то, договоренности, которые есть, к этим договоренностям пришли между США и Китаем, и вроде как войны прекратились, все эти вот экспортно-импортно и тарифные войны с Китаем, поэтому вполне возможно, что он начнет развиваться, да и вообще он, я говорю, в последнее время, как я уже отмечал, он что-то резко стал двигаться вверх. То есть вот такие у нас ситуации. На Facebook выглядит вполне прилично, он сформировал такую вот коррекционную, так сказать, линию обратную AB, вот на C выходит. Пока что вот он движется по верхней медианной линии и вроде бы неплохо смотрится. Будем дальше смотреть, куда вырулит в данном случае ситуация. Но у него тоже скоро предполагается отчет по доходам, и это тоже будет для нас определенным ориентиром, как с этим быть дальше. Так что все это далее будем посмотреть, будем наблюдать за тем, как и что складывается. Во всяком случае, пока что выглядит все неплохо и нормально. Ну и если смотреть у нас на биткоин, в общем-то, это вот фонд GBTC биткоиновский, ну, такое ощущение, что он в точности повторяет
предположенные нами волны Лиота, то есть вот он с 3-й свалился на 4-ю, сейчас выходит на 5-ю. Насколько он вырастет, я, честно говоря, очень сильно на большой рост не верю, потому что, видите, скатываются пока что объемы крайне-крайне незначительные. Вот была здесь вот эта вот волна, она так, прошу прощения, не волна, а объем такой, вот эта вот гистограммка показала что-то, когда он выскакивал, и дальше он находится, вот буквально даже не видно уровень, который, в общем-то, и мог показывать наши объемы. Вот объемы потихонечку скатываются. Вы видите, даже вот усредненная линия по объемам, она все становится все ниже. И это, в общем-то, не создает большого оптимизма из-за этого, поэтому пока что здесь, ну, осторожность, наверное, будет правильное слово. Вот так это все у нас выглядит. Ну, вот она фотография дня биржевого, которую я хотел сказать. Еще раз только хочу повторить, что сегодня у нас 16 апреля 2019 года. Время у нас сейчас только что закрылась биржа после 4 часов дня, да, то есть на 16 часов, если быть точным, 16:30. Ну вот то, что я и хотел сказать, и, наверное, на этом я завершу. Все остальное в субботу будем смотреть более подробно. Мы сегодня просмотрели обзор секрета успеха, что значит для нас обучение. Мы посмотрели фотографию биржевого дня, и она краткая, более подробно я буду рассказывать в ближайшую субботу. Мы рассмотрим поглубже то, что происходит сегодня на бирже, да. И я хочу с удовольствием пожелать вам успехов, удачи. Буду очень рад, если то, о чем я рассказываю, поможет вам в вашей жизни, поможет избежать каких-то ошибок и сделает вашу жизнь лучше, богаче и приятней. И в завершение я хочу сказать, пожалуйста, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, и у нас все с вами тогда будет хорошо. Спасибо за внимание и до новых встреч!